Волков Сергей Леонидович. был наказание за УК-58 2008 по 2016 года. 4 марта я собрался. Ну что вам пришел, пришел туда при Хомякове, был колонии Хомяков. Заместитель его был Василюк. Терпелся там нормально. Нормально. От кого, скажите, давайте От администрации. Персональные фамилии там вот кто Василю. там такой самый ярый. Руки распускал, кто а там Василюк. Василюк. Ну, ну, давай не о тех, кто были. Там сейчас остались такие фамилии, как Зведенюк, Друдченко, Макрицкий. Ну, Новосядлов. Новосядлов это начальник, он пришел после Хомякова. Ну, сначала был э, начальник, ну, первым, первым залом стал. Друченко первым залом. Друченко, да, Друченко Владимир, да. Вот да. он был временно там хозяин, потом пришел начальником, стал. Ну, да. он первым залом. Я в одиночку сидел, вышел с этим, меня опять туда сажали за все. Лишь бы была причина какая-то. Одинокие камеры и, экраны, и Могли подбрасывать, подкидывать, что угодно. Я в ДПК находился. Почти пять лет. Меня там держали вообще. Безосновательно. Ни разу меня не предоставляли на какую ни комиссии, чтобы вывести на открытую зону. Ну что за этого Друченко? Просто, что именно с Друченко мы много с кем пообщались, и мы говорим, что там даже вся проблема не столько в Новосядове, как именно в друченко. Вот старые кадры остались, и вот он задает всю погоду. И... А что Новосядов? Новосядов приехал, ему, ему просто показали, как оно должно быть, как оно было у них. Там, там старая семья, там ничего не сделаешь. А друченко... То есть его научили, что нужно да, как делать, показали, как делать, как делать. Он нас слушал. Он поначалу приехал, он слушал. У нас Зазор, узнал, да, был. Я знаю такое, да. Что он, как бы декоратив... он послушал, но ему не давали. Ему не давали этого дела. Мы это все прекрасно там понимали. А контролирует это все друченко, Это Зазор. Друченко, да. Зазор. А когда это вообще от Василика шло, из-за Почему да. Потому что когда он перехитрил всех, он когда началось, когда приехал Биртяк к нам. Ходил к нам, когда вот, с правозащитниками когда заходили. И Василюк заблаговременно ушел, его ли предупредили или нет. Но и оттуда это все, а Василюк Василю все руководил. Потому что одиночка полностью была забита. Забита. Там столько крови пущено, столько, столько голодовки перенесли. Людей били сильно, да? Ну, а вас вот лично били они? Два раза я попадал так, чтобы сильно так убить не убили, но пальцы раз сломали. Было. Было. Наручники забивали. Что делали? Наручники забивали. Наручники забивали, чтобы руки и сидели. И до конца. Надень, наручники и, и забить до конца. Пристреливали на санчасти, камеру на санчасти закрывают, пристегивали наручники на батареи. Это вам Михаил рассказал. Да. Там гудит еще вытяжка да. какая-то не. Специально, да, она выходит на это на пожар, на котели, на там тарахтить что Вот там сначала вторая, вторая э, короче, ну, как карция, скажем так, ты когда человека нас или помучить, ну, чтобы ну, не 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 дизов, вот, неофициально с понтом под зонтом, ну, это же как бы наоборот облегчение, а людям там катувание как раз. И при том, при всем, что прогулки выходить, же, что там надо... Это курить нельзя, но ну, ну, там есть свои ущемления и, и, и санчасть это нормальные там колена для давления на человека. <клёх> Их туда прячут. И там какой-то есть или, туннель. Ну это по старой зоне было. Вот, да. Туннель какой-то вот такой, что по зоне какой-то на санчасти. Но... Да, в бур ходили. Там выводили, выводили с одиночки, выводят через ну, чтобы не видели тебя. Ну что еще этот туннель, где он был? Это а же этот говорит, каким лягу засовывали Михайлов. И тебя тягали там под землей куда-то, потом заволокли на ту. За да? где-то э, на ПЖ э, закрывали людей на ПЖ. Не, не поездка. Нет, конечно. Было такое, да? Да. Закрывали тихонько, вот там, да, там избивали их а, сильно. Сильно избивали, да, там было да, и ломали ноги, отказывали ноги, там били. Я фамилию его забыл, но он был со мной Хланицкий тоже такой. Якобы телефон будто бы у них там есть. Но у них не было никакого телефона. В концов концовки, что его гахнули так там на этом ПЖ-подвале вывезли на климентовича, на климентовича отказали новый потом опять же его заставили написать вот это, что претензий не имеет, что это ну под испугом короче. А по 391 вот они много людей сажали. Так крутили ну, там там все крытые, там вся пацанва, когда даже и, и не зашел, ну, не зашел за шу, с аэропорта. Там. не спал, не побыл, ну встал не вовремя еще что-то. Или придумали вообще за то, что поздоровался с кем-то. Поздоровался, просто увидел человека, сказал здравствуй. Рава. 14. 14 карцер да, 14 с переводом в одинокую. Все. Ничего не общалось. Вся одинокая там первая, проехала, вся пацанова проехала по, по 391. По 3, там, по 4. В 16 16-м ты освобождался там по, свежему, не помнишь, Ну, крутили я Крутили, ну там вроде бы ну, фамилию я не помню, модный то мы его не, не, не раскрутили probable. Он до конца таки в там, два года. Два года они его продолжали, потому что там такой звенюк кинулся на него. за телефоны там такое там, ломать телефоны нас. Со связи было плохо, потому что мы не могли чтобы добиться было выйти на звонки какие-то, там надо было действительно кипы, да. что после. Ну, тяжело вспоминается. <laughs> да, очень тяжело. Боль Очень да. тяжело, да. Ну там унижен так, морально унижен так человек, что да не могу ты. Потому что сделать ничего не может, фактически ничего не может. Ну, оставляю здоровье. Здоровье, года. Ну понятно, года мы сделали преступление, несем наказание, это понятно это все, это все для нас я. Ну как? не замучиваешь. Если Василюк закрывал в цеха нас, в цеха на промзону, когда ходили, я, я пытался, я поехал туда, я пытался выходить на промзону. Я не блатовал, ничего, я выходил, я мужиком жил и живу. Выходил туда, он закрывал 30 градусный мороз. Закрывали в цеха и возили продукты туда, если это вторая, третья смена работает, ночью привозили продукты на туда. Вот там. что производили? Ну, шпалы резали. Это те шпалы, которые которые шли, да, да. За границу границу, как под, нет, под этим. Да. А, под, ну. а с чего они были, какой материал? Ну, с лесно. Не, понятно, там, сосна есть, из дуб, из дюза. Сосна, сосна, береза. Сосна, береза. Дуб, ну, в общем, нет? У, дуб был, у нас, был, у нас был, такой был, говорят, вот дуб хороший. Нам говорили, что вот шпалы заказ не пыль, но ну, одно дело шпалы там сосны, эх, их там за три копейки, другое дело она будет дубовая там такая или какая-то там еще. То есть ее, а дуб экспортировать за границу, ну, получается, запрещено. Ну, было запрещено, может, я не знаю, как сейчас. И вот под таким вот коленом, как производство шпала, они туда отправляли древесину. То есть шпала, ну, по сути, им там куда-то за границу Ну, конечно, не знаю, было. Вот ну, это. конечно, дуб уже, дуб, ну, там, этот, бук, Такие деревья, ну уж нельзя его так просто было. А ну, и шло как шпала, как идет, как стройматериал какой-то там. Ну как И, шпало, и, да, и ну, да. писался, почему мы даже с водителями разговаривали. Они же ехали там через таможню, там если, И таможенники там, что в Польше, что там дальше не везли, интересовались, рассказывали, да? как это так, лес спокойно так увозят. Это деловой лес. Они с него там делали, продавали, мы все там